Торжествуй, Израиль, веселись и радуйся от всего сердца через Иерусалим. Отменил Господь приговор над тобой и прогнал врага твоего. Господь, царь Израиля, посреди тебя уже более не увидишь зла. В тот день скажет Иерусалиму: не бойся, и Сиону да не ослабевает руки твои. Господь Бог твой среди тебя, Он силен спасти тебя, возвеселиться тебе радостью. Будет милости и по любви своей, будет торжествовать о тебе с ликованием. Сетующих о торжественных празднествах я соберу твои, а не на них тяготеет поношение. Вот я стесню всех притеснителей твоих в то время, и спасу кровлющие, соберу рассеяно, и приведу их почет именин, именитость на всей этой земле. Пророчество Закарии на чтение. Так говорит Господь. Ликуй от радости через Сиона, торжествуй через Иерусалим, осе царь твой грядет тебе, праведный и спасающий, кроткий и сидящий на ослице, на молодом осле, сыне подеремной. Тогда истреблю колесницу Ефрема и коней в Иерусалиме, и сокрушен будет бранный луг, и он возвестит мир народам, и владычество его будет от моря до моря, от реки до концов земли. А что до тебя, ради крови завета твоего я освобожу узников твоих из рва, в котором нет воды. Возвращайтесь на твердыню, вы пленники надеющиеся. Что теперь возвещаю, воздам тебе вдвойне, ибо как лук я натяну себе Иуду и наполню лук Ефремом. И воздвигну сынов твоих Сион против сынов твоих Иония, и сделаю тебя мечом ротом. Читательство честных небесных сил бесплотных, честного славного пророка, предтечий крестителей, Иоанна святых славных и всекровных апостолов, и живосвятых отец наших, вселенских великих учителей и святителей, Василия Великого, Григория Богослова, Иоанна Златоуста, Голова, Ежевосвятых Отца нашего, Непосильских князей, Святотерца, Бориса, Гнеба, Игоря, преподобных богоносных отец наших, Антония и Феодосия Печерских, преподобных богоносных отец наших, Сергия Губина Радонежского, чудотворца Серафима Саровского, преподобного богоносного отца нашего, Игумена Почаевского, отца Тага Сердцемученика, Анфима, епископа Никоимдийского, Климента, епископа Антирского, святых праведных Богоотец Акимана и всех святых. Молим Тебя, многомилостивый Господи, услыши нас грешных, молясь о Тебе, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, по всей земле. На херувимих, на симе, пиваемый от Серафим, восел еси на жребя Давидски блаже, и дети тебя успевалку боголепно, иудеи же кулику беззаконно, стропотный языка, седалище жеребца преобразовавши, из неверия веру притворяемое, слава тебе, Христе, и день милостивее человека любче.